Пою, милый, пою, спи, родною, сни. Выстроим шалашик, заживем одни. Ты откуда идешь, сыночек, из холодной, из вечной ночи? Чем согрею тебя, сыночек, теплотою своих сорочек? Завивайся в ночи, вьюнок, заплетайте ручьи венок. Человек, когда усохнет, крепче станет. Ну, кто другой, может, и крепче. Переменился ты с нашей свадьбы. Такой бледный, словно солнце тебе совсем не светит. А мне хочется, чтобы ты в реку кидался, доплыл. И на крышу лез, когда тоже заливали. 24 месяца мы женаты. А ты все день ото дня мрачнеешь, сохнешь, будто вниз растешь. Все сказал? Ну, не сердись. Но я заболеть бы рада, чтобы ты ходил со мной. Жена у меня больна. Ягненка зарежу, жаркое изготовлю. Жена у меня больна. С мальца. А то грудь заложила. Овчиной ноги укутываю, чтоб не мерзли. Ну, как иначе? Вот и я о тебе забочусь. Заботы и плачу. А заботиться не даешь? Ну, я не буду. Не выдумывай зря. Я много работаю. Год за годом старею. Год за годом. И все у нас по-прежнему. Год за годом. Ну, конечно. Все тихо, мирно. В хозяйстве ладится, детей нет. Детей нет. Нам же легче. Пап! Что еще? Разве я не люблю тебя? Любишь? Бывают девушки в первую ночь дрожат и плачут. А плакала ли я, когда с тобой легла? Не пела ли, откинув простыню? Не говорила ли, как она яблоком пахнет? Слово. Но я даже плакала, что мне не жаль покидать ее. И права была. Но ведь никто так не радовался свадьбе, как я. И вот теперь... Так, хватит! Не... Вечно одно и то же. Совсем забыла. Не надо! Хоть ты не повторяй за другими. Ну, я же знаю, что ты не прав. Дождь и камни легчены, и родиться на них особо. А люди говорят, кому он нужен? Никому. Но я-то вижу, как бьются по ветру желтые цветочки. Будем ждать. Да, всем сердцем. Если что нужно, скажи, я принесу. Не люблю, когда так же. Но я не хожу. Вот и хорошо. А чего лучше? Людей из дома лень может. Знаю.
месяцев не прошло. Да. Ты уверена? Уверена. И как ты? Сама не знаю. Тревожно мне. Тревожно. А когда? Когда это случилось? Ты не поняла. Запеть бы от радости. Мне и то поется. А послушай, послушай, скажи мне, как это? Не спрашивай. Знаешь, как живой птичек в кулаке бьется? Да? Точь-в-точь. Только это в крови. Как хорошо. Мне не по себе. Ничего-то я не знаю. О чем? Да, обо всем. Надо мать расспросить. Бог с тобой. Ну, она старая, все перезабыла. Ты меньше бегай. Но дыши так, будто розу в зубах держишь. А говорят, он потом ножками будет толкаться. Ну, тогда и полюбишь его по-настоящему. Тогда и скажешь. Сын мой. Стыдно мне как-то. А что муж? Молчит. Любит тебя? Вслух не говори. А подойдет, и глаза дрожат, как зеленый лист. А он сразу догадался? Сразу как? Бог весть. Ту ночь после свадьбы он только об этом и говорил. И губы на щеке мои горели. И до сих пор чудится, будто ребенок жарким голубком залетел мне в ухо. Счастливая. Ты все это лучше понимаешь. Ну что скажешь? Правда, с кем ты невеста ходила, все уже? Все. Но ведь еще не поздно. У Елены 3 года детей не было. А прежде мужней на ровеснице бывало и подольше ждали. Ну, за 2 года и 20 дней наждалась я. Все думаю, за что мне такая? Как ночь выйду, босая брожу по двору. Зачем? Сама не знаю. Господь с тобой! Рано тебе отчаяться, ты не старуха же! Ну, что там говорить и плакаться? Сестра моей матери 14 лет дожидалась, а видела бы ты малыша. Правда? Бычком ревел и юбки рубачкал, и за косы таскал, а стрекотал, будто сотня цыган. На 5-й месяц мы сплошь отцарапанные ходили. Разве это больно? Меня спроси. Я видела, как сестра своего кормила. У нее грудь вся потрескалась. Да так болела. Да ты хорошая. Живая боль, от нее только крепнешь. Говорят, с детьми одно горе. Врут. Но это никудышные матери. Сами безрадостные, и все им не в радость. На что таким детям? Ребенок не будет. Ребенка надо выстрадать. Крови своей половину отдать. Это хорошо. Это красиво. Иначе быть не должно. У женщины крови на 4, а то на 5 хватает. А без детей она ядом свернется. Попробуй. Мне не по себе. Говорят, поначалу все боятся. Может. Ты так хорошо шьешь. Давай по краю тебе распашу. А это что? Пеленки. Вот и хорошо. Я пойду. Не споткнись о камни. Прощай. Так приходи.
добрый Виктор. Хуан дома? В поле. Взялась за шитье? Пеленки крадет. Вот оно что. Потом кружевами обошли. Будет дочка, назови свою честь. Дочка. Я рад за тебя. Да это не себе. Мария попросила. Ну ладно. Мы штаны и тебя подвинем. В этом доме не достает ребенка. Не достает. Зачем же стал? Скажи мужу, что меньше о богатстве думал. На жизнь наживется. А кому оставить? Пойду. Пора ковца. Ну, скоро наперед опять попробую. А про то пусть подумает. Пусть подумает. Все, что силы мои сломило, для тебя я терпела, милый, и тебя я ношу как рану, и тебе колыбелью стану. Но когда же ты станешь сыном, когда тело дохнет жасмином, заплетись на заревью ног, заиграй те ручьи у ног. Будут. Как не быть? И я обед носила.
скачу и слышу. Будто струны кто-то перебирает. То дальше, то ближе. Выбегу! А это... ветер! Надобно, дочь.
чтобы мужчина нравился, чтоб косы расплетал и вином из рта поил. На том и мир стоит. Мой мир не на том. Узнали бы, сколько я мыслей передумал. И в одно время, что думал мой сын исполнил. Лишь ради сына я мужу отдалась. Лишь ради сына я отдаюсь. И нет ни в том радости. Потому и сына нет, потому и пустая. Не пустая. Не обида помнит. Ну скажи, скажи, чем я виновата? Ну разве в мужчине только мужчина и нужен? А что потом, когда он отвернется и заснет? А ты глядишь с тоской в потолок. О чем тогда думать? О нем? Или о том, что затеплится в моем теле, согреть мне душу? Я чего? Я не знаю. Но ты скажи, смилуйся. Эх, цветок ты мой ранний. Милая моя, пусти! И не тяни меня за язык. Здесь о чести речь. А я чужой чести не трону. Ну, это ладно.
я с утра до вечера только делаю, что мучусь. Может, мужу моему припекло жениться? Так мы с ним на свадьбу не женились. Вот же они, старушечки, бредни. Муж-то еще без радости. Это правда. Очерствел. Сроду такой. Обед ему носила? Да. А что это у тебя? Где? Здесь, на щеке, как ожог. Не знаю. Мне показалось. Солнце слепит. Наверное. Thank you.
плачет. Разве? Где-то близко. И так жалобно, взахлеб. Здесь полно детей, за яблоками лазят. Нет же. Это маленький плачет. Ничего не слышу. Чудилось. Ты еще здесь? Мы разговариваем. Я пошел. Тебе давно пора дома быть. Задержалась. Не с чего было. Птицы пели. Наслушалась? Теперь пойдем. О людях, не о тебе. Да чтобы им пусто было этим людям. Не ругайся. Не к лицу женщине. Это я женщина? После поговорим. Ступай домой. Когда тебя ждать? Не жди. Мне всю ночь поливать. Мой черед до зари, а воды мало, да эту разворую. Ложись и спи. Лёг. Thank you.
Бог идут. Thank you.
Недавно вышла. Наверное, тройник был. Сколько повторять? Не хочу, чтобы она одна ходила. Забирай на стол. Чашка мне хлеб мой дается. Вчера был трудный день. До вечера яблони повезли. Окончил и думаю, да что я о тех яблоках пекусь, когда кусок в рот не идет. Сыт я по-моему. И где она ходит? Нечего было одну отпускать. Зачем я их в дом возберу? Зачем кормлю и пою? Я в поле, а честь моя здесь. А моя честь, она и ваша. Вчера деревья подрезал. Останешься? Надо за скотиной смотреть. Сама знаешь, хозяйский глаз. Знаю. Можешь не повторять. У мужчин свои заботы. У женщин свои. Я не прошу тебя остаться. Мне всего хватает. Сестры твои с меня глаз не сводят, а я у тебя и хлеб ситный ем, и сыр, и мясо. Овцы твои рослой травой объедаются. Живи себе с миром. Мир, когда на душе спокойно. Тебе не спокойно? Нет. Ты порядок хоть не знаешь. Отца в загоне, женщина в доме. А ты разгуливаешь. Сколько я тебя учил? Твоя правда. Женщина в доме. Когда это дом не гроб. Когда в нем лавки пищат, да просто не рвутся. А здесь ложусь вечером. А кровать блестит, и все новей кажется, словно вчера только из города. Ну вот, так видишь, не зря тревожишь, не зря настораживаешься. Чего стеречь-то? За мной вины нет. Ни в чем я тебе не перечу, а боль свою в себе хороню. Все глубже ее загоняю. Кончим разговор. Снести свой крест я сумею. Только ничего у меня не выпытывай. Состарится мне за ночь. Вот тогда я улыбнусь тебе жухлыми губами. Тогда я заживу твоей жизнью. А на тех пор поставь меня. Наговорила, век не разобраться. Да в чем я тебе отказал? Да заходи только из соседних сел.
Не всем я хорош, не спорю. Да только не пойму, а чего не жить нам покойно? Да за ночью я в поле знал бы, что и ты спишь. Не сплю. Не могу я спать. Да. Если в чем нуждаешься, скажи. Ну что молчишь? Опять ты за своим. Шестой год. Я уж и думать забыл. Ну ты, не я. Мужчины другим живут. Стада, поля, разговоры. А у нас? У нас только и света, только и жизни. Что дети? Раз на раз не приходится. Возьмем на воспитание племянника. Я не против. Мне не надо чужого. А чужого у меня руки закоченели. Ну, пожалуйста, я! И больше знать ничего не хочешь. Головой камень долбишь. Да он досрам, что камень. Где цвета, цвети, да? В одежду не иди. Беда мне с тобой. Уймись, давно пора. Не затем я в этот дом вошла. Вот когда мне руки на груди сложат, я челюсть подвяжет. Ну, чтоб не отвалилась. Вот тогда и нужно. Хватит! Ты чего хочешь? Я хочу пить, а воды не капли. Хочу в горы, да ног не чую. Хочу юбку вышить, да нитки сгнили. Никакая ты не женщина. Одна погиб. Ну, не хочешь, да изведешь. Сама не знаю. Оставьте меня. Отпустите меня. Ни в чем я перед тобой не провинилась. А я не желаю, чтобы на меня пальцем показывали. Двери наглухо и каждому свой угол. Говорить с людьми не грех. А сочтется за грех. Сил моих больше нет. Заговорят с тобой, губ не разжимай и помни, что у тебя семья. Семья? Семейная честь. Эту ношу вместе несу. В одиночку не сладить. В крови-то она еле теплится. Смотришь так, что не прощения мне просить. А гвоздь где? Да под замком держать. На то я и муж. Смолкни. Сделай милость. Кончи на это. Идем уже. Как знаешь. Thank you.
благословляет. Как облака водой дождевой. Мария! Что ж ты мимо все пробегаешь? Я с ребенком. Ты опять расплачешься. Ну как не плакать? Тяжело мне, что ты завидуешь. Это не зависть. Это нужда. Не убивайся ты так. Ну как не убиваться? Когда вы все цветами тяжелеете, и весь мир цветет, и среди такой красоты одна я себе места не нахожу. Каждому свою. Жила бы, как живется, да радовалась. Бездетная крестьянка, что сорная трава всеми проклята. Вот и меня Бог забыл. Возьми, ему лучше будет. Не материнские у меня руки. Зачем ты так? Затем, что не могу я больше. И на что они мне, мои руки? Игорь, Гоша, когда вижу, как рожка носится, вода бьет, ягнята сотнями родятся, щенки мать сосут, и словно вся земля поднялась и тешится детьми своими, сонными, теплыми. А у меня горемыки. Два молота вот тут отдаются. Вместо двух сынов. Не по душе мне твои слова. Когда дети есть, и понять, каково без них. Вам и горя мало. Плещетесь в воде. Что вам чужая жажда? Что за ловки? Чтобы я в поле околел, если вымолвлю хоть словечко. А муж? Все трое заодно. Да что не в голове? Брей! От нечистой совести. Боятся, что я другого найду. И одного не знаю, что я хоть и полюблю честью своей, не поступлюсь. Это у меня в крови. Камни, вот они кто. Загородили мне белый свет. Я одного не знаю, что я река. Захочу, всех знаю. Поздно, да приду. Пускай ждут.
Да. Совсем старик. Хорошо тебе, что уходишь. Везде вина. Не везде. Ушла бы я отсюда подальше. Разницы нет. Отцы те же, шерсть у них та же. Ну, для вас нет. А у женщин иначе. Ни разу не слыхала, чтобы мужчина говорил: хороши яблоки, просто за не деньги. Берете, грызете без разговоров. А про себя одно скажу. Опостылила вода в нездешних колодцах. Наверное. Что скажешь? Почему ты уходишь? Тебя здесь любили. Я зла не делал. Не делал. Раз помнишь, ты меня на руки взял. Никогда не знаешь, как жизнь обернется. Все меняется. Нет, не все. Что замуровано, то не переменится, и никто его не услышит. Твоя правда. А вырвись наружу, весь мир бы оглох. Я остался таким же. Вода в запруде, овца в загоне. Луна в небе. Мужчина в поле. Держать негде. Земли хватит. Идем до ручана по дороге. Ну, всякого блага этому дому. Thank you.
Да темень-то какая! Сколько не водила я бездетных на кладбище молиться. Все дрожали, кроме тебя. Я в надежде пошла. И веришь, что не обманешь? Господь с тобой! Да чтоб у меня язык муравьи отъели, как у тех покойников. Если я кого обманул, в прошлый раз молилась я с одной нищенкой. У нее детей еще дольше не было, а в скорости так раздала ее, что глаз не отвести. И родила двойню прямо в камышах. И позвать-то никого не успел. Ого! Мне же и принесла в подоле. И сама дошла? От реки? Дошла. И башмаки, и юбки в крови, а лицо светится. И обошлось? А как же? Милости в Бог! Милости? Вы чего бояться? Родила детей. Речной водой омыла. Звери же своих вылизывают, верно? И я бы смогла. Своего не противно. Мне все кажется, что от матери точно свет исходит. Подите себе спит и слушает теплый ручеечек молочный. И грудь набухает сыночку на радость. А надоест ему, чуть отвернет головку. Ну, еще капельку, сынок. И кропят личико белые капли. Будет у тебя ребенок. Поручусь, что будет. Нельзя ему не быть. Иначе мир рухнет. Как подумал, что никогда уж, никогда, так и обдаст огнем, и пусто вокруг, а на улице и быки, и камни, как из ваты. Смотрю и думаю, каким ветром их сюда занесло? Замужней женщине как детей не хотеть? А не дал Бог, изводиться нечего. Жизнь течет, и ты плыви себе и радуйся, что жива. Я не корю тебя, сама видела, вместе молились. Только какие-такие поместья ты сыну уготовила? Что за престол серебряный? Да я не о завтрашнем куске думаю. Я сейчас говорю. Ты свое отжила. И глядишь на все, как на книгу дочитанную. А мне воды не дали. Да волю отняли. Мне, чтоб заснуть, надо сына к груди прижать. А тебе одну скажу. И ты слов моих не пугайся. Знаешь, что сын меня возненавидит, мучить будет, за косы на улицу выучит. И так как ему радуется. А лучше пусть живой замучит, хоть до смерти. Но живой человек, а не призрак, который же столько лет душу гложет. Молода ты! Не послушаешь совета. Надейся на милость Божью. Да на мужа своего. Эх, отыскала там и перстыла дальше. У тебя хороший муж. Хороший. Много радости, что хороший.
лучше бы плохо. Да не стану. Днем овец пасет, ночью деньги считает. А со мной будто повинность отбывает. А тело холодное, как у покойника. Не люблю я распаленных женщин. А тут бы сама горой огненной заполыхала. Ферма! Я стыда не утрачу. Но и я знаю, что дети от мужчины родятся. И если бы я сама могла... Не забывай, что и муж мучится. Не мучится. Не нужны ему дети. Да не может тому быть! Да я по лицу его вижу. А раз самому не нужно, он и мне не дает. Не люблю я его. Не люблю. Да все спасибо. И честь, и кровь моя в нем одно. Светает, тебе пора идти. Скоро ворота пооткрывают. Негоже, если тебя одну встретит. Я хоть передохнула у вас. Молиться сколько раз надо. Молитву к Лавру дважды читай, а в полдень святой Анне молись. А когда поймешь, что сбыло? Принеси мне мешок зерна, как обещал. Над горами светлее, да иди! Скоро стада погонит. Иди за дворками. Зачем приходила? Сама не знаю. Жалеешь? Нет. Давай до угла прошу. Если боязно. Пока доберешься, совсем расцветет. Тише! Никого. Иди с Богом. Кто там? Я. Ну, откроешь ты или нет? Она здесь. Здесь, здесь. Я здесь. Что тебе тут надо? Если б Бог, я б криком людей поднял, чтобы видели, куда честь моя девалась. А должен зубы стиснуть и молчать, раз ты жена мне. Если я закричу, мертвые проснутся и увидят, что чиста я перед тобой. Нет, будет. Я все стерплю, только не это. Ты меня кругом обвела, вертишь и крутишь. А я человек простой, не мне твои козни рассказывать. Ладно! Да чтоб не звука. Жена твоя ничего дурного не сделала. Да только и делает, с первой минутой нашей. В глазах по иголке всю ночь их не смыкает. И во сне слышу эти вздохи проклятые. Молчи! Сил больше нет. Я не железный, чтоб терпеть, когда душу тянут. А по ночам не сам убегу. Куда нас? Обещай, что тебя будет? На улицах парни. За цветами туда не ходят. Ой, ни слова больше. Ни слова тебе не позволю. Думаешь, только ты с родней печетесь о чести? Так знай, в моем роду никогда не таились. Подойди. Ближе подойди. Но не твоим ли телом мое платье пахнет, не того ли одним? Ты меня голову на площади выволок и в лицо плюешь. Твоя воля, ты муж, но грудь мою чужим именем не клейми. Она меня не болит. Сама виновата.
Из-за тебя слухи ходят. В открытую уже говорят. А подойду молчат. На мельницу с мукой приеду, все молчат. Даже ночью в поле, как проснусь, деревья сволкаю. А я не знаю, каким ветром пшеницу валит. Да ты приглядись, чисты ли земли. А я не знаю, чего женщине дома не хватает. У тебя, только тебя, я тебе и день и ночь ищу, нет мне покоя, защиты твоей крови твоей прошу. Пусти, не гони сказал меня. Пусти. Не бросай одну его на сама тебя, мне ты еще на то не взглянешь. Да говорят же, тебе хватит. Вон! Да!
жаркое пламя земное. Боже, раскрой свой рот, жалься, Господь, надо мной. Там между розами рай, там среди радостных кущ, замер над дивную розой ангел ее стерегущий. Вечно над нею простерты несокрушимые руки, крылья, как темные реки, очи, как смертные муки. И молоко ручейками рядом с той розой святой новорожденные звезды греют живой теплотой. Боже, раскрой свой рост над изнуренной женой. Боже, склонись милосердно над почернелой одной. Грешная, плачу я, Боже, здесь, на святом богомоле. Боже, раскрой во мне розы, как бы шипы не кололи. Боже, раскрой свою розу, жалься, Господь, надо мной. Благослови, не пустишь розы свои. Thank you.
светает, и грудь ее пустеет. А кого я дождусь этой ночью? Этой ночью скажу под луною. Этой ночью, светой, этой ночью. Разорву в окно кружевное. И сразу ночь наступила. Ай, ночь, какой не бывало. Глядите, как потемнело. Река чернее провала. Огнем, за полка!
сына добрая кровь моя. Постель сейчас порога, как пахнет колыбелью. Твоя постель золой стыла, а заколосится хлебом. Детей напитать? Идем! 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 Да людей тебе дела нет! А что там уже? Что найдется в моем доме? И ножи, и руки в раз дорогу забудет! Да замолчи! О чем ты говоришь? Думаешь, мне мужчина нужен? А честь куда деть? Река вспять не течет. Луна средь бела дня не светит. Иди прочь. Своя у меня дорога. Ты думала, я к другому пойду. Кланяться ему стану. То выпрашивать, что по праву мое. Не знаешь ты меня. А знала бы, и рта не раскрыла. Не надо мне милостыни. У кого жажда, рад воде. Да я как земля в засуху. Сотни валов не распахать. А ты ко мне с ковшом воды подступаешь. Тело мажу. Отболел. Другая. Ну и пропадай! Твоя воля! Тьфу. Ты как припей на пустоши. Колючка! Пустоцвет! Да. Пустоцвет. Сама знаю. Пустоцвет. Что ж меня этим по лицу хлестать? И радуйся, как дети, когда зверёныша замучат. Слово это самой свадьбы не шло у меня из головы. От людей еще не слыхала. Перо им глаза горят. И вижу, что правда. Пришел мой черед говорить. Ну, говори. Мой черед жаловаться. На что? На горечь в горе. Моя в кости верность. Так кончу. Наслушался я твоих жалоб. Одни вздохи да бредни, неведомо о чем. Бредни, ты сказал? Неведомо о чем? Чего не было и нет. Говори. Все, говори. Ничего мне даром не надо. Слышишь, не надо.
пора тебе это знать. Но я журавля в небе не ищу. Мне топот, что я своими глазами вижу, своими руками чувствую. Вот оно. Теперь я наконец от тебя самого услыхал. Правда, не взглядишь, пока она таится. А как рвется, все заглушит, все заслонит, а весь мир руки раскинет. Тебе не надо? Теперь я слышу. Да считай, что не могло быть иначе. Ну послушай меня. Да ведь другая счастлива была бы на твоем месте. Но без детей лучше. Я вот рад, что их нет. Вины в этом нашей тоже нет. Чего же ты от меня хотел? Тебя хотел. Угла своего хотелось. Покоя. И женщины. Больше ничего. Не то я говорю. Кто? Всем хочется. И больше. Ничего. А сына? Сказал же нет, а ты за свое. Ну, сам лучше тебе кричать, чтоб понял. Может, тогда успокоишься? Ты видел, как я сына ждала. И ни разу о нем не подумал. Ни единого. И нечего мне ждать? Нет. И ты не ждешь. И я. Смирись. Просто свет. Да ведь заживем по-хорошему. Тихо, мирно. Душа в душу. Обними меня. Чего ты хочешь? Тебя. Вернее, ты красивая. Посмотришь. Как на дичь, как на голубя. Поцелуй меня. Ну? Никогда! Слышишь? Никогда!
Thank you.